Это у нас печь-камин. Такой небольшой бюджетный вариант, но при этом еще и красивенький. Строили мы его зимой, в зимних условиях. Дома было тепло, конечно. Весь кирпич мы заносили, согревали весь материал. Кладка заняла 2 недели. Топить эту печь уже начали давно. После того, как протопили печь, начали отделку. С другой стороны камина у нас кухня. В этой кухне хлебная камера. Другая сторона печи, она у нас в кухне. Дверца хлебной камеры, сверху задвижка прямого хода, прочистка, 2 прочистки снизу. Печь достаточно топить 1 раз в сутки. Тепла, жара вполне хватает до следующего вечера.